Здорово! У меня в Донецке вот такая вот фигня. Просела напруга. Смотрите, как я решил проблему. Поехали. В сети у меня 182. Спасибо нашим электрикам, блядь. А решил я вот как пенсию потратил свою инвалидскую на вот эту вот хуйню, блядь. Стабилизатор Зубр 2 киловатта, чтоб тянул компьютер. Сейчас покажу, где поставил. Поставил я свою пенсию, блядь, вот в этот угол, вон, стабилизирует стоит. В сети 187, а выдает он 235. За 10 косарей, блядь, мать его, электрики. Спасибо вам большое, блядь, что пенсионера, блядь, инвалида первой группы, блядь, оставили без пенсии. Подписываемся, ставим лайки. А если не хотите, идите нахуй. Поехал я.